Ночное происшествие на Кировском рынке взбудоражило весь город. За считанные минуты огонь полностью охватил торговый центр. Предприниматели пытались тушить пожар самостоятельно, а затем вызвали спасателей. В 20 часов 39 минут на пункт связи пожарной охраны города Бердянска поступило сообщение о загорании в торговом комплексе по улице Пионерской. К месту вызова была отправлена вся необходимая спасательная пожарная техника приняты все меры для ликвидации пожара. Пожар был такой силы, что через некоторое время начали рушиться перекрытия рынка. В одном из таких завалов пострадал замначальника пожарной части номер 11 Сергей Куликов. Другие спасатели и очевидцы происшествия вытянули его из захваченного огнем павильона. Stacked. Скорую, скорую вызовите!

Продавцы и владельцы торговых точек тем временем в авральном порядке спасали наиболее ценные товары и оборудование. Больше всего пожарные торговцы опасались взрывов. В помещении рынка находились газовые и кислородные баллоны. В одном из помещений крытого рынка размещался волонтерский центр «Захист». Членам этой организации, несмотря на огромный риск, удалось спасти вещи, которые они приготовили для воинов АТО. Вскоре на место происшествия прибыли городской голова Владимир Чепурной, секретарь городского совета Алексей Холод и силовики в администрации рынка организовали оперативный штаб по ликвидации последствий пожара. Чтобы не допустить мародерства, сотрудники полиции организовали охрану объекта. Ну, мы отреагировали на сообщение пожарной охраны о том, что здесь произошел пожар. Ну, для того, чтобы предотвратить мародерство, факты мародерства для охраны общественного порядка мы выделили сотрудников, сейчас оцепили весь рынок по периметру. До утра будем охранять, пока не придут хозяева. Дальше э, будем определяться по товару. Если товар уцелел, те предприниматели, которые являются действительно хозяевами того или иного товара, через директора рынка уже будут иметь доступ до, до своего имущества, которое уцелело. Пожар к полуночи погасили, но спасатели, как и полиция, остались дежурить. Утром городской голова Владимир Чупурной со своей командой снова выехал на место происшествия. Руководство Бердянска пообщалось с предпринимателями, у которых есть торговые точки на рынке. Попросили предпринимателей хотя бы два дня сформировать свои предложения, чтобы мы пригласили собственника, чтобы мы пригласили вас, чтобы мнения у вас сошлись, ваши предложения, вы сейчас понимаем, в каком вы состоянии, шок. я так понимаю, еще нужно выделить коммунальное предприятие, помочь с уборкой. Пусть он сегодня приезжает, я сказал, после обеда, аргиет со своей командой, убирает, что люди вынесли, посмотрим, люди будут продолжать, на следующий день то же самое, дадим транспорт, чтобы они вывезли. Я сказал, чтобы, они проехали, чтобы он приехал с дворники, автомобили нормальные, чтобы они да, выносили. Потому что людям сейчас не до, не до того, чтобы грузить мусор и выносить. Они на этот мусор смотрят, и у них слезы на глазах. Также городской голова пообещал людям, пострадавшим от пожара, помощь и поддержку. Владимир Чепурной порекомендовал предпринимателям создать инициативную группу и посчитать убытки. А владельцам городских рынков мэр пообещал комплексные проверки. Сегодня утром на оперативном совещании я дал команду. О том, чтобы все рынки города были проверены по пожарной безопасности и вообще по технике безопасности проверить. Потому что могут быть ряды стоять не по нормам, которые должны. Потому что сейчас будет очень жесткая проверка, чтобы не случилось следующее. В последнее время постоянно выбивало электроэнергии. Здесь рынок постоянно останавливался. Вот жара когда была, приходишь, темень везде у них повыбивала. Это ж не один раз. Вот последние буквально сколько дней подряд предприниматели все могут это сказать. Я просто прошу человек, мне все равно, я живу здесь рядом. Мне этот рынок нужен, очень удобно. Но в результате пострадали люди. Почему произошел пожар, администрация рынка пока не комментирует. Предприниматели также неохотно делятся на камеру подробностями происшествия. По-прежнему все в шоке. Это в было, по стене. Ну, побегом, давай, идут а, охранника. А, огонь уже Полностью Мы все повыходили, моментально это выросло. на за минут 20. Вот так. И за 20 минут он перекинулся аж на крышу, да? Не на... Он в рынок, но уже же пошел черный дым и огонь, ну, как бы мы стали смотрели. У меня все сгорело, 70 тысяч. Я осталась голая, босса и с дедом. Деда после кардиологии отлежал, а я с одной почкой. Работали, чтобы выжить. По одной из версий специалистов ГСЧС произошло короткое замыкание электропроводки. Также сообщают спасатели, из-за того, что предприниматели поначалу пытались тушить пожар самостоятельно, было потеряно время.